Всем привет, мои дорогие! Это канал Лунное гадание на Воске. Давайте сегодня посмотрим, кто стучит, что гремит, кто на пороге стоит, кто дверь открывает, кто на порог вступает, что входит в нашу жизнь, кто и что. Как всегда, благодарю вас за подписку, за лайк, за комментарии, за всю огромную поддержку, которую вы оказываете мне и моему каналу. Спасибо вам огромное. Итак, что стучит, кто гремит, кто на пороге стоит, кто дверь открывает, кто на порог вступает. Что расскажет свеча? Разговор с человеком. Нервный разговор с человеком. Я вас вижу в одиночестве в этом разговоре. То есть разговор, произошедший, видимо, по телефону или по где угодно, по интернету, по скайпу. Вы сидите в одиночестве и разговариваете с человеком. Знаете, вот смотрите, по этой цепочке разговор зашел в тупик. У вас здесь может вообще возникать ощущение, что я не хочу разговаривать с каким-то определенным человеком, потому что я точно знаю, чем этот разговор закончится. Вот вы здесь можете предсказывать, как закончится разговор. Вот посмотрите на эти силуэты. Все знают, что они означают. Конфликтные действия, конфликтные разговоры. Разговоры, которые не ведут ни к чему созидательному, ни к какой радости души. С человеком. У вас здесь, смотрите, стакан перевернут. Разлились эмоции, это произошло вот скачком, бурно, резко. Разговор. Если это событие будущего, хотя в начале отливки обычно воск мне шепчет события недавнего прошлого, если все же это событие самого ближайшего будущего, пусть это будет назиданием для вас, предупреждением. Сдержать себя в руках, не довести его до такого силуэта, до тупика в разговоре. Лучше тогда вообще не разговаривать ни с кем, чем вот такие события, такие эмоции испытывать. Так, что стучит, кто гремит, кто на пороге стоит. У женщины огромное платье. В плане благосостояния, в плане благополучия, вот смотрите, женщина очень глубоко, очень правильно, не то слово, как-то очень крепко спрятала деньги или вложила куда-то деньги. Если вы женщины, кто смотрит это видео, вот какая-то денежная сумма крепко под замочком лежит. То есть это какой-то, знаете, либо счет, к которому вы не смеете притрагиваться, сами себе пообещали, либо вот какие-то деньги во вложении, куда очень сложно пробраться. То есть глубоко спрятанные деньги под замочком. Вы этот замочек закрыли. Так. Мужчина с другой стороны вырисовывается. Мужчина-друг. Так, погодите. Вот этот вот друг-мужчина, если это дружба, то это дружба в одни ворота. Вот какое-то препятствие в дружбе, который строит мужчина. Ну, если это дружба, мои дорогие, то вы здесь почему-то вкладываетесь в эту дружбу. Не совсем сбалансировано. То есть с вашей стороны отдача, а со стороны друга мужчины на мужчину похож друг. Если это друг, конечно. Вот верный какой-то партнер, в которого можно было поверить, которому можно было довериться. Вот сейчас какой-то дисбаланс во вкладывании, во вкладе в эти отношения дружественного характера. Если это партнерские отношения, то опять же вот какой-то косячок, назовем его так. Дисбаланс. Мне все, а я тебе поменьше. Или вообще ничего. Так, все же, давайте определимся с позитивным чем-то на будущее. Кто на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает. Так, дорога рисуется. Вы перед этой дорогой стоите. Опять женский силуэт напоминает, это змейка. Женщина на распутье. И что теперь делать? И куда теперь идти? Вот такие вопросы у женщин могут возникать.
Так, может быть, от разговора, неизвестно куда приведшему, вы пытаетесь уйти, но куда идти? Сейчас в какую сторону двигаться? Вот у вас в одно плечо, в другое плечо. И все складывается относительно сценария, как поведет себя человек. Человек здесь, человек здесь. У вас ваша развилка в левую сторону пойти или в правую, зависит от поведения человека. Правая сторона — улучшение человека. Вот здесь вот ничего тайного нет. Человек раскрылся, вот, руки держит, когда вот я сдаюсь, у меня нет ничего тайного, я признаюсь во всем, и тогда лодка, тогда улучшение этих отношений. Правая сторона. Левая сторона тупиковая. Здесь человек стоит, сидит, голову вниз, молчит, к тупику ведет, никак не развивается. Правая сторона прогрессивная, есть шанс ей развиться, есть шанс ей прийти к какому-то светлому моменту. Так, рыбка, что у нас с рыбками? Душевная связь. Вы связываете кого-то. Вы связываете кого-то с собой. Знаете, у вас момент откровения будет с каким-то человеком. Вы решите наладить контакт, мост провести. В основании рыбка, в основании эмоций. Я делю с тобой свой секрет. Я тебе доверяю. Такой момент. Так, что еще на пороге? Кто еще стучит к нам в дверь? Так, человек на горе стоит. В домашних условиях. Кто-то не хочет тратиться. Вот траты как будто бы либо сейчас происходят, либо в самом недавнем прошлом произошли. У вас тенденция держать эту рыбку при себе и на горе сидеть. Вот что заработано, сейчас настроение, нет, я отложу, нет, я посижу на этом. Если траты происходят, то это какой-то грустный момент для вас. Хочется насладиться своим состоянием. Солнце выглядывает, а ну-ка почему? Вы смотрите на это солнце снизу вверх, вот какие-то опять световые представления наблюдаете в небе. Может быть, у кого-то сейчас северное сияние будет. Вот что-то чудесное, связанное со светом, с этим солнцем. Вы наблюдаете в небе, смотрите наверх. Так, у вас также здесь, смотрите, солнце переливается в вашу фигуру, ваш силуэт. Какой-то высокий уровень духовности сейчас будет важен. Вы его будете повышать. Причем, знаете, вы здесь накопили этот уровень духовности, как будто бы благодаря тому, что какое-то время в предыдущий период времени себя ограничивали от чего-то, что вас разрушает. По семерочке вот этот момент происходит. От всего, что не ведет к вашему прогрессу, к вашему развитию, к вашему хорошему настроению, к радости. Вы себя от этой сферы ограничивали. Вот этот момент вам дает высокую насыщенность духовного состояния, как будто бы внутри есть силы преодолевать все, что вокруг происходит. Что бы ни происходило, а вот по первой части отливки конфликты, естественно, это нас выводит, это не так просто переносить. Вот сейчас у вас духовное состояние накопленное, внутренняя сила, внутренний дух, высокий уровень духа. Такой момент. Что еще на пороге? Кто еще стучит? Кто входит в вашу жизнь сейчас? Так, опять земные моменты, с чем связаны? Ваш труд. Вы над чем-то склонились и трудитесь. Перебираете что-то в руках. Ваша рабочая сфера, ваша задействованность в каком-то процессе. Вот в данном случае творчество какое-то. То, что вы делаете непосредственно. Этот момент. Вот работа, вы трудитесь и трудитесь. Какие-то дни сейчас и последующие, которые очень насыщены вашим трудом, вашим непосредственным процессом. Здесь вы делаете, вы здесь творите. Смотрите, момент такой. Почему-то у вас внутри, в голове ограничения. Вот вы стена внутри, стена построена, как ворота. У вас какое-то ограничение на будущее.
Вот знаете, первое, что приходит в голову, это, например, сделать ремонт в квартире, которая продается, то есть ограничение в том, что вы не будете этим пользоваться. Или, например, сделать что-то, что прослужит какое-то определенное время, ограниченное время. Почему ограничения у вас? Почему вы думаете, что вы здесь вот с чем-то распрощаетесь? Вы делаете что-то, творение какое-то, но потом момент вот ухода от этого, расставания с этим. Или весь ваш трудовой процесс таким образом выглядит. Вы, может быть, делаете что-то на продажу, и с этим связан момент прощания и освобождения от этого. Или, может быть, кто-то разгребает свои залежи, например, прошлых творений, прошлых шедевров, и сейчас как-то расстается с ними, раздаривает, распродает. Что еще на пороге? Кто еще стучит? Кто еще гремит? Двое людей, огонь между ними. Двое людей, пламя. Здесь, с одной стороны, слова очень огненные, очень резкие сказаны, и с другой стороны, кто-то вспылил. Вот на равновесии абсолютно одно и то же. На этих весах. Причина вот таких слов: кто-то вот подлый, на самом деле подлый. Смотрите, какая муть в человеке. Заблаговременно, специально кто-то сделал намеренно в ущерб. В связи с этим очень огненный разговор. Двое сидят, насупились друг на друга. Кто-то подлый или что-то подлое произошло между двумя людьми. В связи с этим вот сейчас такой очень разговор на эмоциях, разговор на страстях. Так, мои дорогие девушки, больше на девушкин профиль здесь похоже. Вот смотрите, по этому крестику и эмоций водоворот. Вы можете переживать из-за того, что что-то из вашей жизни либо уходит окончательно, либо что-то снижается. Вот по кресту это все, что связано с уменьшением чего-то, с сокращением чего-то, с исчезновением чего-то из вашей жизни. Ваше эмоциональное состояние, вот знаете, внутри вас есть все, чтобы преодолеть вот этот момент. Что бы ни произошло в вашей жизни, вот какая бы муть, чего бы эта муть ни касалась, что бы она ни символизировала, и ваши слезы, и ваше уныние, у вас внутренний ресурс, чтобы преодолеть эту ситуацию. Вот как будто бы в земле очень большой процент вашего тела, вашего силуэта здесь отлился. Если вдруг вас мучают какие-то мысли депрессивные, или мысли уныния, или мысли отчаяния по поводу того, что произошло, из-за чего вы переживаете в прошлом, попытайтесь заземлиться. Вот здесь очень материальное, очень бытовое что-то происходит. Вы можете концентрироваться и искать радость, и как-то отвлекаться от событий прошлого в абсолютно бытовых, смешных вещах. Вот кто-то в уборке, кто-то в мытье посуды, кто-то в стирке. Я прошу прощения за такие банальные советы, но здесь вот в чем-то земном вы находите утешение. Или в ежедневной, вот бытовухе, в вашей рутине ежедневной вы находите какую-то радость. Заземлиться, здесь вот такой совет по этому воску. Уныние, огорчение, заземлиться, и вот вы рады. Вот в вершине уже буква «Р» прорисовалась. Также, опять же, момент принятия решения у вас происходит. Вот эта цепочка ведет к вашему решению. Опять бьете в молоток, принимайте решение. Я больше никогда. Или теперь я буду. Такое здесь решение. Отныне. Такие слова вы произносите здесь. Принятие решения. Итак, мои дорогие, вот такая интересная сегодня вырисовалась отливочка. Как всегда вам желаю, пусть все негативные сценарии останутся исключительно в этой отливке. Пусть в вашей жизни вы возьмете с собой только позитив, только радость, только светлые моменты. Всем прекрасного дня, всем роскошного настроения. Пусть эта отливка будет исключительно предупредительной. Пусть в вашей жизни проиграется только позитив. Все мои дорогие. До встречи, всем пока-пока.